السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, в настоящее время ситуация в мире очень быстро ухудшается. И, к сожалению, причиной этого становятся некоторые группы мусульман. Руководители мусульманских стран и их помощники не понимают, что антиисламские силы стараются их окружить. Совершающие притеснения от имени ислама и якобы во имя джихада не имеют никакого отношения к исламу. Правительства, совершающие притеснение своих людей, тоже не имеют никакого отношения к исламу. Они действуют против исламского учения. Где в исламе написано «убивайте невинных людей». Более того, они убивают якобы во имя ислама не только не мусульман, но и мусульман. Их даже больше. Среди этих невинно убитых ими есть женщины, пожилые люди и дети. Мусульманские страны становятся все слабее и слабее. Это и является целью антимусульманских сил, которые не желают, чтобы мусульманские страны окрепли, и чтобы исламские государства никогда не стали крепкими в экономическом плане, и чтобы в них не было мира и спокойствия. Руководители мусульманских стран и их богословы, которых они вскармливают, не понимают исламского учения и не хотят понять. Они отказываются от ниспосланного Всевышним Богом наставника этого времени, обетованного Мессии Махди мир ему, которого сам Всевышний Аллах, согласно своим обещаниям и предсказаниям святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ниспослал для того, чтобы продолжалось распространение истинного учения ислама.
И в результате этого, как я уже сказал, мы видим, что люди, причисляющие себя к исламу, который является знаменосцем мира и справедливости и учит, что самой большой обязанностью мусульман является установить мир и справедливость, сами в пух и прах разбивают мир и справедливость. Это происходит из-за мятежей и смут, которые возникают в каждой мусульманской стране, и тех людей, которые действуют только ради собственного интереса, извлекая из этого личную выгоду, потому что вместо того, чтобы работать ради общего блага и улучшения жизни людей, они отдают предпочтение своим личным корыстным интересам. Мусульмане убивают мусульман. Главы мусульманских стран не имеют никакого терпения. Несколько дней назад, когда в Турции возник мятеж, с точки зрения ислама этот мятеж не имеет никакого оправдания. Но в результате этого правительство приняло и принимает меры, которые тоже притесняют людей. Сейчас правительство принимает меры, направленные против своих политических противников, независимо от того, принимали они участие в мятеже или нет. И эти правители увидели, что в ответ на такие их действия проявляется реакция, или она проявится спустя некоторое время. Говоря коротко, если притеснения продолжаются, то в ответ обязательно последует реакция. И тогда антиисламские силы, воспользовавшись этим, раздуют еще больше эту реакцию и извлекут из этого выгоду. И эти силы продают оружие и называют себя друзьями и тех, и других. Мусульманские руководители, увидев все это в Ираке, в Ливии и в Сирии и так далее, все еще не понимают этого. Если они сами не хотят глубоко размышлять над священным Кораном и не хотят жить как мусульмане, то их разум требует принимать решения, хорошо подумав. Они должны подумать о том, кто извлекает выгоду из беспорядка и волнений в мусульманских странах. Но им это непонятно. Поэтому в эти дни эти мусульманские страны очень нуждаются в том, чтобы за них молились. Пусть Всевышний Аллах дарует им разум. Затем террористические группировки, совершая преступления и убивая невинных людей в западных странах, стали позорить ислам. Возможно, что эти антиисламские силы заставляют совершать такие действия в немусульманских странах, и они это делают с той целью, чтобы опозорить ислам. И под предлогом спасения людей и мира от террористических актов они получают возможность для создания своих баз в этих странах. Если бы эти люди знали правильное исламское учение, то они поняли бы, что исламское учение не позволяет убивать невинных людей и не говорит убивать в аэропортах и на железнодорожных станциях пассажиров, детей, женщин, пожилых и больных людей. И не говорит идти в церковь и убивать прихожан и священников. Когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отправлял сподвижников на битву, он говорил, что они не должны убивать женщин, детей, пожилых людей и священников. Не только не убивать, он даже сказал,
не причинять ущерба тому, кто не причиняет ущерба мусульманам или не является участником битвы против мусульман, поднимая меч. Поэтому действия этих террористов не имеют ничего общего с учением священного Корана и с учением святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И им невозможно найти оправдания ни в одном поступке его халифов и сподвижников, да будет доволен ими Аллах. Всевышний Аллах даровал нашей религии имя Ислам. И само это имя отрицает терроризм, принуждение и насилие. И оно дарует людям благовестие мира и любви. Ислам означает самому жить мирно и давать людям жить в мире. Священный Коран изрекает: «И Аллах призывает к обители мира». Затем, когда истинный мусульманин совершает молитву, он просит милости и милосердия Всевышнего Аллаха. Однако эти люди, творящие притеснение, не верят в священный Коран и не действуют согласно ему и не совершают молитвы. Они создали свою новую псевдорелигию и новый псевдошариат. Говоря коротко, когда истинный мусульманин, совершая намаз, молит Бога об обретении спокойствия, он избавляется от беспутных и порицаемых дел и дерзости. Всевышний Аллах говорит в Священном Коране, что молитва удерживает от беспутства и порицаемого. Затем Коран изрекает: «Говорите друг другу салам, мир, и распространяйте мир». Не ограничивайтесь пожеланием мира только мусульманам. Хотя в Пакистане, согласно принятому закону, улемы, богословы этой страны монополизировали это право, и кроме мусульманам никто не может говорить салам. А мусульмане Ахмади вообще не имеют права произносить слово салам. В период святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не делая никаких различий, всем говорили салам, желали мира. Это некоторые из достоинств ислама, о которых я рассказал для установления мира. Если глубоко изучить ислам, то какое бы из его повелений вы ни взяли, станет ясно, что ислам является религией мира и любви, а не религией терроризма. То есть овладеть сердцами людей можно благодаря красивому учению ислама, а не благодаря измышленным учениям так называемых богословов и террористов. И эту дорогу может указать только тот, кого Всевышний Аллах ниспослал в качестве имама времени, и только тот может установить справедливость, кого Всевышний Аллах ниспослал для установления справедливости, и которого Он ниспослал в качестве справедливого судьи. Распространить красивое учение ислама может только тот, кого наставил для этого Всевышний Аллах. Мы, мусульмане Ахмади, являемся счастливыми людьми по причине того, что мы уверовали в имама времени, в обетованного Мессию и обещанного Махди, мир ему, и спасли себя от тех, кто творит притеснение.
Хазрат, обетованный Мессия, мир ему, в одном месте изрекает: ислам разделил свои учения на две части. Первая часть – это обязанности по отношению ко Всевышнему Аллаху. И вторая – это обязанности по отношению к людям. Обязанность по отношению к Аллаху состоит в том, чтобы считать Его достойным повиновения. И обязанности по отношению к людям состоят в том, чтобы проявлять сострадание к созданиям Всевышнего Бога. Неправильным является путь, чтобы из-за противоречий в религии причинять кому-то боль. Сострадание и доброе отношение – это одно, а противоречие в религии – это другое. Та группа мусульман, которые ошибаются в понимании джихада, считает правильным отнимать богатство у людей, являющихся, согласно их представлениям, неверными. Они даже издали фетву обо мне: грабьте его богатство. Хазур комментирует: эта фетва улемов не Ахмади до сих пор существует против мусульман Ахмади. Хазрат, обетованный Мессия, мир ему, продолжает: до сих пор существует их фетва: отнимайте у них жен. Хотя в исламе нет таких грязных учений. Ислам является очень чистой религией. Мы можем описать ислам посредством следующего примера. Так же, как отец хочет, чтобы его уважали, он хочет, чтобы его дети проявляли сочувствие друг к другу и не хочет, чтобы его дети дрались. Также и ислам не желает, чтобы у Всевышнего Бога были сотоварищи, и он желает, чтобы в человечестве были созданы любовь и единство. Это то учение, принимая которое мусульмане смогут восстановить величие ислама в мире, чтобы люди признали обязанности по отношению к Богу и признали обязанности по отношению друг к другу. Постарайтесь создать в людях любовь, независимо от того, к какой религии они относятся. Вместо того, чтобы, совершая притеснение, убивать невинных людей, раскройте сердца людей для мира, примирения и любви и приведите их к стопам Всевышнего Бога и Его посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Вместо того, чтобы подпасть под гнев Всевышнего Аллаха, совершая нападение посредством самоубийства, постарайтесь снискать Его любовь и приближение. Сделайте объятие ислама сенью любви и милосердия Отца. А не делайте так, чтобы из-за своих притесняющих деяний давать людям повод еще больше выдвигать возражений и совершать нападки на ислам. Если эти люди не прекратят совершать свои порочащие ислам действия, они никоим образом не смогут распространить ислам в мире посредством своих усилий и нападений, совершая самоубийство. Мы, мусульмане Ахмади, тоже должны помнить о том, что все эти нападения, которые эти люди совершают якобы во имя ислама, должны обратить наше внимание к тому, чтобы мы еще больше уделяли внимание выполнению своих обязанностей. После каждого такого поступка, который позорит имя ислама, мы должны рассказать миру: моя вера основывается на мире и спокойствии. Каждый из нас должен рассказать, что если кто-либо из последователей ислама совершает такой поступок, который уничтожает мир и спокойствие, то этот поступок является личным поступком этого человека, и он совершил его ради какого-то своего личного интереса, и его поступок не имеет никакого отношения к исламу. Такие поступки являются незаконными. И вина за эти поступки полностью ложится на этих людей,
а не на исламское учение. Милостью Всевышнего Аллаха является то, что Ахмадийская мусульманская община в каждой стране старается представить истинное учение ислама. И теперь, по милости Всевышнего Аллаха, посредством СМИ, на людей оказывается хорошее влияние. Журналисты сами пишут в газетах об этом. После того, как произошло убийство священника во Франции, один журналист написал, что из-за этого поступка может сложиться представление, что в мире уже началась религиозная война. И далее он пишет: но это неправда. Эта война идет между теми людьми, которые преследуют свои корыстные интересы и являются сумасшедшими. Папа Римский очень хорошо сказал: безусловно, это международная война, но это не является религиозной войной. Более того, это является войной интересов, потому что никакая религия не учит совершать притеснение. Пока эти люди сами заботятся о своих людях. Но когда притеснение увеличивается, то проявляется ответная реакция. Поэтому наши обязанности по распространению благой вести ислама по всему миру намного возросли. Кроме этих людей, есть много других людей, до которых уже дошла наша весть, но они пытаются придать ей отрицательное значение. Кто-то написал мне, что один вероотступник написал в Твиттере что-то обо мне, и, разместив там мою фотографию, он написал, что этот человек говорит, что ислам является религией мира, и святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, запретил совершать притеснение и угнетение. Затем от себя с насмешкой он добавил: но это повеление не относится к женщинам и не относится к тем, кто отходит от ислама, и так далее. Да, есть такие люди, которые, когда они видят, что люди находятся под впечатлением от того образа ислама, который представляет Ахмадийская мусульманская община, то они стараются испортить это впечатление. В настоящее время через Твиттер и Фейсбук и посредством других средств люди доносят до людей свои сообщения. Но нашей обязанностью является увидеть тех людей, которые пишут о нас отрицательно, и ответить им. Есть еще много дел, которые мы должны совершать для распространения истинного ислама. Хотя мир посредством Ахмадийской мусульманской общины уже достаточно много знает об исламе, но мы не можем говорить, что мы уже завершили эту работу и получили удовлетворение. В настоящее время, когда немусульмане оказывают противодействие исламу, и мусульмане противодействуют общине, нам необходимо работать с большой мудростью и прилагать большие усилия. Нет никакого сомнения в том, что ислам является той религией, которая должна распространиться в мире. Иншаллах, если Аллаху будет угодно. И нет сомнения в том, что второе возрождение ислама произойдет посредством Ахмадийской мусульманской общины, и это предопределено Всевышним Аллахом. Но для этого мы должны прилагать большие усилия и молиться, чтобы мы увидели примеры развития ислама при нашей жизни, и чтобы наши слабости и недостатки не одолели нас от этого развития. Поэтому мы нуждаемся в обретении милости Всевышнего Аллаха. И для того, чтобы Он удалил наши слабости, мы нуждаемся в усердном труде и мольбах.
Как я уже сказал, наши противники есть не только среди мусульман, но и среди антиисламских властей. Есть они и среди последователей так называемых исламских богословов. Но мы должны стараться продолжать выполнять миссию Хазрата обетованного Мессии мир ему, не испытывая страха. Некоторые журналисты задают мне вопрос относительно этого. Так, во время моего визита в Швецию, один журналист тоже спросил меня: экстремистские группировки также против вас, и ваши жизни находятся в опасности. Каким образом вы продолжите свою работу? Я ему ответил: да, это правильно, что мне угрожает опасность, и членам общины тоже угрожает опасность. Но эти опасности не могут остановить нашу работу. Сейчас каждый человек везде находится в опасности, и вы тоже находитесь в опасности. В этом плане нет разницы для мусульман Ахмади и для других людей. Жизнь того, кто не следует плану людей, действующим своим экстремистским интересам, или не соглашается с ними, находится в опасности. Однако противниками мусульманами Ахмади являются также националисты или противники ислама. Для нас опасность исходит с двух сторон. Но говоря коротко, верующий не обращает внимания на такие вещи, и он укрепляется в своей вере. И если будет угодно Всевышнему Аллаху, то каждый мусульманин Ахмади будет укреплен в своей вере. В эти дни каждый мусульманин Ахмади и вся община в целом должны обратить свое внимание на раздачу милостыни и мольбы для спасения мира от мятежности. Как я уже сказал, в настоящее время положение в мире становится все хуже и хуже. Пусть Всевышний Аллах обернет эту мятежность против самих мятежников, позорящих ислам и совершающих угнетение и притеснение, позоря религию Всевышнего Аллаха. Пусть Всевышний Аллах как можно быстрее создаст средства для их наказания и убережет нас от всяческих испытаний и затруднений. Обращая наше внимание к мольбам, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, однажды изрек: для того человека, для которого открылась дверь мольбы, открылась дверь милосердия. Из всех наших просьб Всевышнему Аллаху больше всего нравится просьба о благополучии. И затем святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что наша мольба об избавлении от испытаний, которые уже появились, и мольба об избавлении от испытаний, которые еще не появились, приносит нам пользу. И, о, слуги Всевышнего Аллаха, на вас возложена обязанность просить у Него с мольбой. Затем святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: нет более уважаемой вещи у Всевышнего Аллаха, чем мольба. Затем святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал о милостыне: раздавайте милостыню с целью спасения от огня и испытаний. Он также изрек, что раздавать милостыню является обязанностью каждого мусульманина. На вопрос подвижников о том, что делать тому, у кого ничего нет, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ответил:
он должен следовать исламским повелениям, совершать добрые деяния и удерживать себя от совершения плохих дел. И это станет его милостыней. Но это не следует понимать так, что тот, кто раздает милостыню, может не совершать добрые дела и не удерживать себя от совершения плохих дел, потому что он раздавал милостыню. Это не так. Всевышний Аллах проявил милосердие к своим бедным слугам тем, что если какой-то бедный человек не может раздавать милостыню, то удерживание себя от плохих дел и совершение добрых деяний становится его милостыней. А если кто-то не удерживается от совершения плохих дел и не совершает добрые дела, то его пожертвование своим богатством не имеет никакого значения. Так же, как совершение молитвы на показ не имеет никакого значения, и такие молитвы отбрасываются в лицо таких молящихся. От верующего человека ожидается, что когда он раздает милостыню, он возносит мольбы, и затем он старается привести свои деяния в соответствие с повелениями Всевышнего Аллаха. И когда появляется такое состояние, то оно становится средством обретения милости Всевышнего Аллаха и средством спасения человека от испытаний и затруднений. Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал об этом: благодаря милостыне и мольбе испытание отменяется. И относительно того, как принимаются мольбы, он сказал: для того, чтобы мольбы были приняты, необходимо, чтобы человек создал в себе чистые изменения. Если он не может избавить себя от совершения плохих дел и приступает к пределу Всевышнего Аллаха, то его мольбы не имеют никакого влияния. Поэтому, находясь в пределах Всевышнего Аллаха, мы должны прилагать большие усилия по раздаче милостыни и вознесению мольбы, чтобы мы смогли стать снискавшими милость Всевышнего Аллаха. Хазрат обетованный Мессия мир ему, обращая наше внимание к мольбам, изрекает: «Я всегда возношу мольбы, и вы тоже всегда должны быть заняты мольбами. Совершайте молитвы и кайтесь. И Всевышний Аллах станет вашим хранителем, когда у вас появится такое состояние». Если в семье будет один такой человек, то Всевышний Аллах ради него охранит всех остальных членов семьи. Всевышний Аллах обращается к тому, кто имеет особую веру, и Он сам оберегает их. Далее Он изрекает: Всевышний Аллах никогда не предает правдивого человека. Даже если весь мир станет его врагом, он не сможет причинить ему никаких мучений. Всевышний Бог имеет большую силу и могущество. Когда человек вместе с силой веры приходит под его защиту, то он видит примеры проявления его силы и могуществ. И после этого ему не причиняется никаких страданий и не наносится никакая обида. Помните, что Всевышний Бог обладает силой, превышающей все силы. Совершайте молитвы и возносите мольбы с правдивым сердцем. И учите этому всех своих родственников и близких. Тот, кто обращается к Богу, не терпит никакого ущерба. Основным корнем ущерба является грех. Поэтому мы нуждаемся в том, чтобы полностью обратиться к Богу и просить у Него помощи. Да удалит Он от нас все затруднения и опозорит врага, и сделает неуспешными каждое нападение и усилия противников общины. Всевышний Аллах научил нас в Священном Коране некоторым мольбам.
и нам следует внимательно обращаться с ними к Аллаху. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, также наставлял нас относительно молитв Священного Корана и изрек: Всевышний Аллах научил нас мольбам в Священном Коране с той целью, чтобы когда искренне верующий человек обращался к нему с этими мольбами, он принимал их. Поэтому мы должны возносить эти мольбы Священного Корана для удаления от всяческих испытаний и защиты от мятежей и смут. Священный Коран научил нас одной мольбе, которую мы произносим в своих молитвах. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, также неоднократно обращал наше внимание к вознесению следующей мольбы. «Роббана атина фидунья хасанатан, вафиль ахирати хасанатан, вахна азаба нар». «О Владыка наш, даруй нам в этой жизни благо и в жизни будущей благо, и спасти нас от наказания огня». Хазрат, обетованный Мессия мир ему, относительно этой мольбы изрек: человек для радости своей души нуждается в двух вещах. Во-первых, чтобы в этой короткой жизни он жил мирно, отдаляясь от всех бед, мучений и испытаний. Во-вторых, чтобы он спасал себя от всего порицаемого и беспутства, которое отдаляет его от Бога. Благо этого мира состоит в том, чтобы человек оберегал от всякой беды, грязи и позора. А благо будущего мира является плодом блага этого мира. То есть благо будущего мира дается в том случае, если человек получает благо этого мира. Это значит, что благо этого мира является добрым признаком блага будущего мира. И затем, относительно спасения от наказания огня, обетованный Мессия мир ему сказал, что это не означает спасение только от огня будущего мира. В этом мире тоже существуют сотни видов огня. В этом мире существуют разного рода беспокойства, страхи и отношения с родственниками, болезни и так далее. Обетованный Мессия мир ему сказал, что верующий возносит мольбу о том, чтобы Всевышний Аллах спас его от всех видов огня. Эта мольба возносится также с целью укрепления стойкости во время испытаний. То есть Всевышний Аллах научил нас мольбе, просит у него помощи от врага. «Роббана ахфир ляна зунубана, ва исрафана фи амрина, вассабит ахдамана, вансурна алял каумил кафирин». «О Владыка наш, прости нам грехи наши и чрезмерность нашу в деле нашем, и укрепи стопы наши, и помоги нам против людей неверных». Хазрат, обетованный Мессия мир ему, об этой мольбе сказал, что если бы Бог не был прощающим грехи, то Он не учил бы нас этой мольбе. А затем в Священном Коране есть следующая мольба. «Робби инни лима анзальта илайя мин хойрин факир». «О, Владыка мой, воистину я в том, чтобы ты не ниспослал мне из благ, нуждающийся». В Священном Коране есть много других молитв, которые мы должны читать для снискания милости Всевышнего Аллаха. Как я уже упомянул, что Хазрат, обетованный Мессия мир ему, сказал об этих молитвах в Священном Коране, что Всевышний Аллах научил человека этим молитвам для того, чтобы он с искренностью обратился к нему, и Всевышний Аллах принял его мольбы. Мы также нуждаемся в том, чтобы возносить мольбы святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и обетованного Мессии мир ему. Об одной мольбе Хазрат, обетованный Мессия мир ему, сказал: «Мне было ниспослано, то есть Всевышний Аллах научил меня следующей мольбе,
Рабби куллу шайн хадимука, Робби фахвазни фансурни вархамни. О, владыка мой, каждая вещь является твоей слугой. О, владыка мой, охрани меня и помоги мне, и окажи мне свою милость. Пусть Всевышний Аллах защитит всю общину в целом и каждого члена общины от всякой смуты, и все смуты противников обернет против творящих их противников. И пусть Он дарует разум и понимание мусульманам, чтобы они услышали глас ниспосланного Всевышним Аллахом обетованного Мессии Махди мир ему и стали распространяющими и устанавливающими красивое и мирное учение ислама, будучи единой уммой. После пятничной молитвы я совершу заупокоенную молитву по 3 покойным в отсутствии их тел. Имя первого из них – господин Иван Варнан. Он родом из Белиза. Он скончался в возрасте 49 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджуун. Он был одним из первых мусульман Ахмади в Белизе. На момент своей смерти он обрел возможность служить общине в должности секретаря по проповедованию. В 2014 году он принимал участие в работе ежегодного съезда Ахмадийской мусульманской общины Великобритании. Он был преданным, искренним и страстным мусульманином, Ахмади. Несмотря на то, что он принял Ахмадият недавно, в своей искренности, преданности и в личных связях он опередил многих мусульман Ахмади со стажем. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степени в раю, пусть Всевышний Аллах продолжит одаривать нас такими преданными людьми. Имя второго покойного, по которому будет совершена заупокоенная молитва, господин Саид Надир Саиден. Он был начальником пожарно-спасательной службы в городе Рабва. Он был сыном господина Гулама Саидена. Он скончался 23 июля 2016 года в больнице Хиндс, Исламабад, в возрасте 55 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджуун. Он умер по причине отрыва тромба. Его бабушка принесла обет верности обетованному Мессии мир ему в городе Кохат посредством письма. Однако все другие члены ее семьи так и не приняли Ахмадият. Господин Саид Надир Саидейн изучал учение Ахмадията самостоятельно и только после этого в 1982 году принял Ахмадият. Он получил степень бакалавра в городе Карачи и там же остался. В 1985 году он переселился из Карачи в Исламабад. В Исламабаде он обрел возможность служить общине на различных должностях молодежной организации Худам аль-Ахмадия. Он состоял в должности доверенного лица района. Кроме этого, он служил в отделении общины по оказанию помощи населению. Он установил медицинские палатки в различных местах. Также он обрел возможность служить в должности руководителя форума писателей в организации Худам аль-Ахмадия округа Исламабад. В 1999 году он переселился из Исламабада в Рабву. Затем, в 2000 году, он посвятил свою жизнь служению общине. Как я уже говорил, он был начальником пожарно-спасательной службы города Рабва. Кроме этого, он руководил спортивным комплексом общины. Он был мастером дзюдо и боевых искусств. В боевых искусствах он был известен на международном уровне. Он представлял Пакистан в различных странах. В Рабве он обучал молодежь и детей боевым искусствам. Он имел крепкую связь с институтом Ахмадийского халифата. Он служил с большой преданностью и искренностью. Он был скромным человеком. Он всегда улыбался и, несмотря на всевозможные трудности, всегда пребывал в радостном состоянии. Пусть Всевышний Аллах обрадует его и его потомков в раю. По милости Всевышнего Аллаха он был муси. Он был похоронен в Рабве. Он оставил супругу, родителей, 3 сыновей и 3 дочерей. Один из его сыновей обучается в медресе по заучиванию священного Корана. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степени в раю.
Имя третьего покойного, по которому будет совершена заупокойная молитва, господин Назир Ахмад Аяс. Он состоял в должности главы Ахмадийской мусульманской общины Нью-Йорка, США. Он скончался 3 июля 2016 года в возрасте 69 лет. Инна лилихи ва инна иляйхи раджиун. Он родился 23 мая 1947 года в Танзании. В 1977 году он переселился в Нью-Йорк, где и начал принимать участие в делах общины. Вначале он состоял в должности финансового секретаря общины. Он служил в должности главы Ахмадийской мусульманской общины Нью-Йорка в течение 35 лет. Ежемесячно вместе с миссионерами он посещал различные молитвенные центры Нью-Йорка. Он старался принимать участие в программах финансовых пожертвований и в программах других мероприятий. Он регулярно обращал внимание членов общины к финансовым пожертвованиям посредством писем и имейл. Он служил общине с большой радостью и ответственностью. Он учил молодежь быть готовыми к служению общине. Иногда некоторые руководители служат только в одном направлении. Он же организовывал различные программы и игры для молодежи и призывал их принять в них участие. Он делал это для того, чтобы нынешняя молодежь не подвергалась порче. Он организовывал еженедельные уроки религиозного обучения как для мужчин, так и женщин. Они продолжаются и сейчас под названием Академия Тахира. Кроме этого, он состоял в должности директора фонда «Человечность прежде всего» в Нью-Йорке. Он много работал в этом фонде. Несмотря на свою должность, он принимал участие в каждом деле. Он сам убирал центр и сам выкидывал мусор. Он регулярно совершал свои молитвы. Он был муси. Он был похоронен в Нью-Йорке на кладбище для муси. Он оставил супругу и единственную дочь Асму Аяс. Пусть Всевышний Аллах простит его и возвысит степени в раю. Однажды четвертый халиф обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха, сказал ему, что он является примером идеального и образцового руководителя Ахмадийской мусульманской общины США. Хазур сказал ему, «Я молюсь, чтобы вы навсегда оставались образцовым руководителем. Пусть будет так, чтобы рождение таких руководителей не иссякало». Он обрел возможность искренне служить общине в течение 35 лет. Руководитель и заместитель общины США написали, что покойный служил общине с большим смирением и больше других людей принимал участие в административных делах общины. Более того, он служил общине в качестве работника, а не руководителя. Пусть Всевышний Аллах простит и возвысит степени всех этих людей. Как я уже сказал, после пятничной молитвы я совершу заупокойную молитву по всем этим трем покойным. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله